Всем привет, это канал Эффект Призм, и сегодня я вам покажу, как добавить яму или разлом в ваше видео. Итак, у меня есть вот такое простое видео, просто тротуар. Давайте звук уберем, он нам не понадобится. И переходим во вкладку Fusion. Итак, начнем мы с трекинга камеры. Нажимаем Shift пробел и добавляем ноду камера трекер. Давайте поставим чекбокс Bidirectional Tracking. Для того, чтобы видео оттречилось сразу в обе стороны, это поможет минимизировать ошибки и улучшить качество трекинга. Так, трекинг закончился. Переходим на вкладочку Solve и нажимаем кнопку Solve. Этот процесс может занять некоторое время, особенно если у вас не сильно мощный компьютер. Поэтому запаситесь терпением и подождите несколько минут. Процесс окончен, смотрим на параметр Average Solve Error. У нас он равен 0,29. Это очень хорошее значение для видео Full HD, и с этим уже можно работать. Поэтому переходим на вкладку Export. Кстати, значение Solve Error для Full HD должно быть меньше, чем 0,5. Тогда это действительно хороший результат. Так, переходим на вкладочку Export. Открываем Export Options. И здесь здесь мы можем выбрать ноды, которые мы будем экспортировать. Image Plane я планирую создать позже, поэтому его экспортировать не нужно. Renderer тоже будет добавлен позже. Ground Plane я его не использую. Если вам что-либо из этого нужно, вы можете галочки оставить. Хуже от этого не будет, просто мне лишние ноды ни к чему. И нажимаем кнопку экспорт. Итак, у нас создалась камера и Point Cloud. И все это соединяется нодой Merge 3D. Давайте выведем в левый вьювер ноду Merge 3D и посмотрим, что у нас в ней отображается. Итак, что мы видим? Наши точки. Давайте изменим вариант отображения на точечный вместо крестиков и уменьшим значение для того, чтобы было удобнее. Я оставлю вот так. Итак, вот там, где большая часть точек, это как раз таки есть асфальт. Так, давайте здесь выберем вариант отображения через камеру. Для этого нажимаем правой кнопкой, выбираем камера 3D1. И вот так это выглядит через камеру. Теперь для удобства нам как раз таки нужно создать image plane, который будет ориентиром плоскости, в которой нам нужно будет разместить нашу яму. Давайте выберем вот примерно так и нажмем вот эту кнопку Create and Fit Image Plane to Selected Points. Так, вот у нас создалась нода Image Plane, соединенная с Merge 3D. Я обычно эту ноду удаляю. Итак, вот наш Image Plane, который лежит в плоскости асфальта. Теперь пока что мы это оставим и давайте создадим непосредственно яму. Для того, чтобы было легче, яму мы будем создавать в форме параллелепипеда. Поэтому давайте добавим несколько плоскостей, а именно 5. Я сейчас поясню, почему именно 5. А пока давайте переименуем эти ноды, чтобы было понятнее. Вот эти 4 ноды, left side, right side, bottom и front side, это будут стенки нашей ямы.
Давайте объединим их в ноду Merge 3D, для того, чтобы они все вместе отображались. Итак, теперь давайте из них сложим такую, что ли, коробочку. Так, это у нас будет левая сторона, поэтому давайте ее поставим как левую сторону. Повернем по оси на 90 градусов. И подвинем по оси X положение минус 0,5. Давайте включим освещение и тени для того, чтобы было немного лучше видно. Так, и front side нам нужно по оси Z отодвинуть на минус 0,5. Так, top side. Давайте ее тоже спозиционируем. Пока что. Потом я объясню, для чего она нам нужна. И пока что ее отключим. Вот у нас получилась такая вот коробочка. И теперь нам нужно добавить ее в нашу сцену. Так, давайте перенесем эти ноды повыше, для того, чтобы все было нагляднее. Итак, добавляем выход ноды Merge 3D к другой ноде Merge 3D. Итак, давайте отобразим эту ноду Merge 3D и посмотрим, что у нас получается. Так, давайте выйдем из режима просмотра камеры и включим перспективу. Итак, смотрите, что нам нужно сделать. Нам нужно сделать так, чтобы верхняя часть нашей, вот эта часть нашей коробки, совпала с этой поверхностью. Поэтому давайте здесь, для того, чтобы не трогать значение трансформ в самих плоскостях, мы после ноды Merge 3D добавим ноду Transform 3D. Вот так. И уже сможем спозиционировать всю композицию нашей ямы. Итак, выделяем ноду Transform 3D и давайте позиционировать. Итак, вроде бы очень похоже. Давайте перейдем в вид из камеры. Так. Пока что не совсем то, что нам нужно. Давайте отодвинем яму дальше. Еще как вариант, давайте в правом вьювере тоже включим ноду Merge 3D, но здесь оно всегда у нас будет через камеру. Хотя в целом Image Plane, давайте уже его отключим, потому что большую часть мы уже настроили. В настройках Image Plane в Visibility можно убрать галочку Visible. Тогда Image Plane, она останется в целом в композиции, но просто не будет видна. Будем ориентироваться на этот вид и здесь на точки, потому что, как видите, точки трекера находятся примерно в одной плоскости. Давайте сделаем яму шире, на всю ширину тротуара. Для этого убираем галочку
log x, y, z и растянем по x. Сместим немного так, чтобы было примерно по ширине. Вот примерно так. Итак, теперь я вам покажу, чем отличается установка именно ямы в сцену от просто установки 3D объекта. По факту вся сложность в том, что обычно 3D объект находится над плоскостью, которую мы видим, а здесь яма, она как бы под асфальтом. Поэтому нам нужно спрятать вот эту переднюю ее часть, чтобы ее не было видно. И для этого мы как раз таки создавали топ-сайд, то есть как бы крышку. Мы ее спозиционировали, чтобы она была сверху, и если ее подключить сюда, то вы увидите, что у нас наша яма как бы имеет вот такую крышечку. Вот. Ну а здесь в этой композиции ее не будет. Сейчас я вам покажу с ней небольшой трюк. Для этого нам нужно скопировать ноду Transform 3D. Нажимаем Ctrl-C и в любом месте нажимаем Past Instance. Past Instance функция создает такую же ноду, в которой все параметры связаны. То есть, например, здесь мы что-то меняем, например, Translation или Rotation, и в этой ноде он тоже меняется. Вот они, эти параметры выделены зеленым. Если вы хотите отвязать какой-то параметр, вы нажимаете на него правой кнопкой и нажимаете De-Instance. Но здесь нам как раз таки все параметры нужно, чтобы были связаны. Подключаем ноду TopSide в Instance Transform 3D. Дальше нам нужна еще раз оттреченная камера и еще раз весь наш клип. Поэтому берем, выделяем через Ctrl ноду Media In и камера 3D. Нажимаем Ctrl-C и нажимаем Ctrl-V. Так, мы скопировали нашу оттреченную камеру и еще раз наш клип. Дальше мы берем ноду Merge 3D и добавляем туда уже спозиционированную крышку ямы и камер. И давайте сразу добавим Render 3D для того, чтобы перевести все это в 2D, в обычное 2D изображение. И посмотрим, что у нас здесь получается в рендере. Вот. Как мы видим, крышка нашей ямы как бы уже лежит на асфальте. И смотрите, нам нужно сделать так, чтобы вообще это было прозрачностью. Это делается очень просто. Можно было бы из этого всего сделать маску, но есть другой, более простой способ. Идем нода TopSide, инспектор, вкладка Controls и есть параметр Mate. Ставим из Mate. И как видите, вот эта область становится прозрачной. И для того, чтобы получить в итоге яму, нам лишь остается сделать следующее. Мы берем выход ноды Merge 3D и подключаем к Render 3D. Таким образом мы получаем следующее. Просто непонятное белое пятно вместо ямы. И далее нам нужно наложить вот это видео поверх вот этого, чтобы отобразить только сделать так, чтобы мы могли заглянуть в яму только сверху. Мы берем выход ноды Render 3D и тянем к выходу ноды Render 3D 2. И смотрим, что у нас получилось. Вот у нас белая яма. Сейчас, казалось бы, всего лишь белое пятно и ничем не отличается вот от этого. Или вот от этого.
А все почему? Потому что мы не включили освещение здесь. Включаем освещение и тени. Теперь пока что черный, ничего страшного, мы сейчас с этим разберемся. Давайте добавим свет. Если посмотреть внимательно на видео, то мы увидим, что тени у нас слева падают от людей, от деревьев. Поэтому нам нужно поставить источник света также слева. Так. Для того, чтобы добавить свет, нажимаем Shift пробел и нажимаем и ищем ноду Point Light. Добавляем Point Light к Merge 3D. Давайте ее спозиционируем. Так как у нас в реальной жизни освещение от солнца, значит источник света должен быть где-то повыше, для того, чтобы были соответствующих размеров. Ну, примерно так. И для того, чтобы тени были более натуральные, в параметрах Render 3D поменяйте Renderer Type с Software Renderer на OpenGL Render. И тогда мы увидим вот такие тени. Очень хорошо работает на видеокартах NVIDIA, не знаю как с AMD, никогда не было карты AMD. Ну вот, примерно так. Давайте сделаем нашу яму пошире. Сейчас мы поменяем в ноде Transform 3D Scale по Y, и благодаря тому, что у нас вот эти трансформ связаны, в этой ноде также поменяется этот параметр. Давайте сделаем ее чуть пошире, для того, чтобы было лучше видно. В RU нам нужен параметр Z. Вот так. И давайте чуть-чуть подстроим по X. Здесь можно подстроить мягкость теней в ноде Point Light. Сложно сказать, почему образовался вот такой отрезок. Я пока не нашел решения этой проблеме, к сожалению. Итак, давайте теперь придадим какую-то текстуру нашим стенкам ямы. Для этого после ноды Merge 3D давайте добавим ноду Replace Material и к ноде Replace Material подключим. Так, заходим в Templates, Fusion, Shaders и находим какой-нибудь интересный шейдер для того, чтобы раскрасить наши стенки. Ну, давайте, пусть будут кирпичи. Вот такой шейдер кирпичей есть. Давайте подключим, посмотрим, что получится. Отлично. Ну и давайте их чуть-чуть раскрасим в другие цвета. Сделаем вот так. Делаем вот так. Ну что же, в принципе, это все. Давайте посмотрим, что у нас получилось. Перед этим нам нужно подключить последнюю ноду Merge в Media Out.
для того, чтобы увидеть финальный результат. Ну что же, вот такая яма у нас получилась. Я считаю, очень даже неплохой интересный результат. Особенно учитывая, что мы на это потратили совсем немного времени. Если знаете более короткий и легкий способ сделать яму, напишите, пожалуйста, в комментарии. Надеюсь, вам тоже понравилось. Спасибо. Всем пока.